Premièrement, il a dit que moi, je leur ai fait connaître ton nom. Ça veut dire, Jésus a manifesté le nom de Dieu, du Père aux hommes. Il a manifesté, il a prêché le royaume. После этого он теперь говорит церкви, он теперь говорит нам, что я исполню это дело, теперь я поручаю уже вам исполнить то же самое. Et après cela, il dit maintenant à l'église, moi j'ai accompli ce qui m'a été confié, maintenant je vous délègue à accomplir également la même chose. Поэтому служение Богу Voilà pourquoi servir Dieu и прославлять Его заключается в том, чтобы открыть людям Бога, Его сущность, открыть людям Отца, любовь Божию, чтобы люди понимали, кто есть Бог. Le ministère de Dieu, c'est manifester Dieu devant les hommes pour que les hommes savent qui est Dieu. Конечно, мы можем идти разными путями, есть разные служения, но суть, то есть в конце любого служения, как краеугольник, где оно сходится все, это чтобы люди знали Бога, чтобы они пришли к Богу. Et bien sûr que nous pouvons aller de différents chemins, différents ministères, mais l'important est qu'à la fin, le Seigneur soit manifesté, que les gens puissent le connaître. Это не просто сказать, что имя Бога такого, там, Егова, имя Бога, там, Господь Саваоф и все. Не в этом дело. C'est pas juste dire que le nom de Jésus, de Dieu c'est Yehova ou bien Savao. Открыть имя Бога человеком, это значит открыть Его сущность. Manifester le nom de Dieu aux hommes, ça veut dire ouvrir qui est Dieu en réalité. Его характер, son caractère Его чувства. Et ses sensibilités. И когда мы это делаем, мы не должны искажать. Et quand nous faisons cela, nous ne devons pas dévier. То есть, понимаете, потому что иногда parfois мы можем искажать образ Бога, когда мы людям говорим о Боге. Nous pouvons modifier ou bien dévier l'image de Dieu quand nous lui parlons, nous le manifestons aux hommes. Пример. Par exemple, Бог есть любовь. Dieu est amour. Amen. Amen. Об этом никто не спорит, это правда. Personne ne dispute sur ça, c'est la vérité. Бог есть любовь, но Он не терпит грех. Он ненавидит, Он любит грешников, но Он ненавидит грех. Dieu est amour. Il n'aime pas le péché, mais il aime le pécheur. Другими словами, Он любит тебя как грешника, и когда ты к Нему приходишь, Он любит тебя, и теперь Он ненавидит то, что ты совершал. En d'autres mots, ça veut dire qu'il t'aime comme pécheur. Quand tu viens à lui, il n'aime pas ce que tu as accompli, le péché. Мы не должны искажать образ или же характер Бога. Nous ne devons pas dévier ou bien montrer d'une autre façon le caractère ou bien l'image de Dieu. И мы также не должны быть добрее Бога. Et nous ne pouvons pas être plus gentils que Dieu. Временами так кажется, что мы хотим быть добрее самого Бога. Souvent, on a l'impression qu'on veut être plus gentil que Dieu. В прошлой проповеди я говорил пример о богатом юноше. La prédication passée, j'ai pris l'exemple du jeune riche. Когда он пришел к Иисусу Христу. Et quand ce jeune homme est venu auprès de Jésus-Christ. Если бы это был я не знаю, ты нет, но если я, извините, только подумайте, в церковь приходит. Si c'était moi, et c'est juste de penser, la personne vient à l'église, новый человек, une nouvelle personne, знает Бога, il connaît Dieu, исполняет заповеди, il accomplit tous les commandements, богатый, et on ajoute qu'il est riche, молодой, il est jeune, то есть полный сил, еще энергии, еще, то есть он еще полезен. Il a encore l'énergie, il est utile à l'œuvre. То есть все есть. Для того juste сказать, о, молодец. On a tout pour dire que c'est excellent. Но Иисус эту фасад не видел. Он видит, что что-то там неправильно. Jésus n'a pas vu cette façade, il a vu à l'intérieur ce qui n'était pas au bon endroit. Il dit, oh, comment? Да, очень трудно богатому как-то. Причем тут речь не о богатстве. C'est très difficile à un riche, non, on ne parle pas de la richesse. Поэтому мы с вами в желании прославить Бога, в желании служить Богу, мы должны понимать одно, мы никогда не будем добрее Бога. Nous devons comprendre avec vous dans le désir de servir, de glorifier Dieu, nous ne pouvons pas être plus gentils que Dieu. Если я вам сказал, скольким людям, Parti.
Я им служил, я любовь ночью, час ночью, пастор можно, я приходил, молись, все. Люди не менялись внутри. J'ai servi des gens qui m'ont appelé la nuit, pasteur, viens prier, j'ai prié, mais à l'intérieur, ils n'étaient pas changés, ces gens-là. Если крутись, не крутись, если человек внутри не понял, что такое, что с ним произошло на кресте, si on не принимает это, он отступит, он уйдет. Et tout nous n'est pas tourné. Si la personne ne comprend pas à l'intérieur qu'est-ce que le Christ avait fait pour lui, il Ты и finit я, pas мы не partir. добрее Бога. Toi et moi, nous ne sommes pas plus gentils que Dieu. Иуда был при Иисусе. Judas était à côté de Jésus. Я не думаю, что тут есть кто-то из нас, который будет сказать, я лучше Иисуса Христа. Personne ne pourra dire ici que je suis plus que Jésus-Christ. Почему он не спас, почему что его проповеди были, ну, не очень помазаны имели, что почему Иуда так и совершил. Mais pourquoi Judas a fini sa vie comme ça, quoi? Les prédications de Jésus n'étaient pas ointes ou quoi? Потому что внутри C'est parce que à горький l'intérieur, корень il y avait des racines qui étaient оставался. demeurées là-bas. Горький корень оставался внутри. Il y avait des mauvaises, des racines amères qui étaient là-bas. Иисус показывал ему свою любовь. Jésus lui a montré son amour. Иуда, он был в этой команде, он ходил со Христом. Judas était dans cette équipe. Il marchait avec Jésus-Christ. Мы с вами, мы верим. Vous et moi, nous croyons. Он видел Иисуса таким. Он мог Иисуса так трогать. Вы понимаете, в чем разница? То есть, если это помазание передается, когда притягивается, он притягивался прямо, он касался этого Иисуса Христа вот так. Et Judas, nous avons vu, il a vu Jésus-Christ, il pouvait le toucher. Si l'onction pouvait se transmettre pour le toucher, mais lui, il a touché Jésus-Christ. Неужели Иисус было помазание, которое не могло дать свободу, что ли? Quoi, Jésus n'avait pas l'onction qu'il pouvait laisser? Ну, как? Когда человек внутри Quand une personne à l'intérieur оставляет свой божок, laisse ses son racines, Dieu, un petit Dieu qu'il son a. petit Dieu qui est à l'intérieur de lui, Если он оставляет себе этот божок внутри, il laisse à l'intérieur de lui ce petit Dieu, как только ты придешь, тронешь этот божок, quand tu touches seulement ce petit Dieu, тогда будет реакция. il y aura une réaction. Тогда у этого человека есть выбор. Et cette personne aura en ce moment le choix. Или сказать, я увидел, Ou bien de dire que j'ai vu, я оставляю, я продолжаю идти за Богом. je laisse et je continue à marcher après Dieu. Или сказать, кто ты такой, что тронул мой божок? Ou bien dire, qui es-tu pour toucher mon petit Dieu? Лучше я уйду со своим божком, C'est mieux pour moi de partir avec mon petit Dieu чем остаться que de и demeurer вы тронули этот божок. et que tu touches ce petit Dieu. Должны, когда мы проповедуем, когда мы делимся, передавать Бога, какого Он есть. Quand nous prêchons, quand nous parlons de Dieu, nous devons le transmettre comme il est. Он есть любовь. Il est amour. Ну, я вам говорю, что когда люди не принимали слово как абсолют, когда люди не ставили себя на путем изменений, они оставались таковыми же до тех пор, пока ты не тронул то, что у них было зарыто. Et quand les personnes reçoivent la parole pas comme absolue, jusqu'à ce qu'ils ne prennent pas la décision de marcher selon la parole, tu vas toucher leur petit Dieu. И тогда уже все вскрывается. Et en ce moment, tout se découvre. Христианская жизнь как раз в этом и стоит. Когда что-то вскрывается, это время поблагодарить Бога, сказать, Господь, я это увидел, помоги мне, я хочу меняться в этом. C'est en cela se consiste la voie chrétienne. Quand on touche cela et tout s'ouvre, tu dis, Seigneur, voilà ce qui était à l'intérieur. Maintenant, aide-moi à apporter un changement И là-dessus. тогда мы растем. Et nous grandissons en ce moment. Тогда мы растем. Nous grandissons en ce moment. Люди иногда уходят не потому, что учение неправильное. Les gens partent de l'église, ce n'est pas parce que l'enseignement n'est pas bon. Я говорю, иногда, может быть, тоже учение неправильное. Я просто говорю, что Je люди dis иногда parfois. уходят. Je dis parfois, les gens partent parce que l'enseignement n'est pas bon, peut-être. Иногда Parfois, просто потому, что Parce они не que хотят ils ne veulent pas. оставить грех. Ils ne veulent pas laisser le péché. Ну и когда ты об этом проповедуешь, Et quand tu prêches cela, они воспринимают это как вызов, как что-то личное, так скажем. ils les reçoivent de façon personnelle. И в обиде, Et dans le fait qu'ils sont touchés, и они могут уйти и так далее, и так далее. ils peuvent partir de l'église. Ну, я призван как пастор, как служитель, Je suis appelé comme le pasteur, comme le serviteur, это проповедовать. de prêcher cela. Стараться не искажать. Essayer de ne pas dévier.
Starаться prepadat учение, как оно есть. Essayez d'apporter l'enseignement comme il est. Если просто ради людей мы будем толпами, мы будем говорить друг другу каждый день тут такие. Но Бог на самом деле, Он любит нас. Et s'il faut faire plaisir aux gens, nous allons dire beaucoup de choses, mais en réalité, Dieu nous aime. Поэтому ты и я, мы призваны Voilà pourquoi toi et moi, nous sommes appelés к добрым делам. d'accomplir les bonnes œuvres. Это то, что мы делаем, не совершаем. И также, C'est ce que nous accomplissons. когда мы именно служим как служение, также Et quand nous servons également comme ministère, мы должны понимать одно. nous devons comprendre une chose. Нам нужно людям рисовать картину Иисуса Христа. Nous devons dessiner l'image de Jésus-Christ à des gens. На вопрос Филиппа Иисусу Христу, À la question de Philippe à Jésus-Christ, Господи, покажи нам Отца и довольно. et Seigneur, montre-nous le Père, et c'est suffisant. Иисус сказал, Jésus lui répondit, Филипп, Philippe, сколько я с вами хожу, показываю, говорю, какого же Отца ты хочешь? Видевший меня, уже увидел Отца. combien de temps, combien de fois je vous ai montré, je marche avec vous, comment encore répondre à cette question? Celui qui m'a vu a vu le Père. То есть, если хотите видеть проявление, характер, как Отец реагирует, вот, все, что ты видел во мне, все, как я веду себя, так и Отец ее ведет. Si tu veux voir le caractère, la réaction du Père, tout ce que vous avez vu se manifester en moi, c'est comme ça qui est le Père. Хочешь видеть Отца? Посмотри на меня. Tu veux voir le Père, regarde à moi. Потому что je reflète, как сказать, reflète, не знаю как. Я Je отражаю, да, я именно отражаю Отца. reflète le Père. Я отражаю характер Отца. Je reflète le Я caractère du Père. отражаю все у Отца и любовь Отца, я отражаю. Je reflète tout chez le Père, son Поэтому amour. не ищи там, покажи Отца. Вот, Voilà на pourquoi меня ne посмотри, recherche меня. pas. Все, вот, это Отец именно, он таков, как я. Regarde, le Père est exactement comme moi parce que je le reflète. Также в Библии написано, что однажды La Bible est écrite également un jour. пришли люди, Il y a des gens qui sont venus, и на племенника они пришли к ученикам Иисуса Христа. qui sont venus voir les disciples de Jésus-Christ. Говорят, нам хочется видеть Иисуса. Они Nous сказали. avons besoin de voir Jésus-Christ. Поймите, я делаю связь. Et comprenez, je mets une liaison. В свое время En mon temps, ученики просили Иисуса, покажи нам Отца. les disciples ont demandé à Jésus-Christ de leur montrer le Père. Иисус сказал, Jésus leur a вы répondu, меня видите, vous me voyez, вы знаете все. vous connaissez Вот tout, Отец. voici le Père. Все, что у Отца, все во мне есть. Tout ce que contient le Père se trouve en moi. Но когда подошли к Иисусу Христу, к ученикам Иисуса Христа, Mais quand on est venu voir les disciples de Jésus-Christ, сказали, нам хочется видеть Иисуса. ils ont dit que nous voulons voir Jésus-Christ. Конечно, я говорю, если взять и по истории, они хотят видеть именно Иисуса как физического Иисуса Христа, понятно. Quand on parle par rapport à l'histoire, ça dit qu'ils voulaient voir le Jésus-Christ physique. А я беру это образ. Je prends ça à l'image. Нам с вами сегодня Vous et moi aujourd'hui, люди хотят видеть Иисуса Христа, они должны видеть нас. Мы должны говорить, какого Иисуса ты хочешь? les gens veulent voir Jésus-Christ, ils doivent nous voir. Nous, on doit leur poser la question, quel Jésus vous voulez voir? Вот Иисус как я. Voilà Jésus, c'est moi. Поймите правильно, я не говорю, что Иисус... Comprenez-moi très bien. А то возьмите, что пастор скажет, он Иисус. Я так не сказал. Но N'allez pas dire que le По pasteur сути dit que c'est проповеди. Jésus. Je parle par rapport à la prédication. то есть мы должны этим людям, Nous devons montrer à ces gens, вот Иисус, voilà Jésus. он как я. Il est comme moi. Вот что является важным для нас, как церковь. Voilà ce qui est important pour nous comme Église. Потому что даже твое название, ты христианин, ты маленький Христос. Même ton appellation, tu es chrétien, tu es le petit Christ. Христианин это маленький Христос. Chrétien, ça veut dire c'est le petit Christ. Или же подобно Христу. Ou bien celui qui est semblable au Christ. Вот к чему. Voilà de quoi on est appelé. Этим Et мы cela, прославляем Бога nous glorifions Dieu своей жизнью. dans notre vie. Мы совершаем дело служения, Nous accomplissons les œuvres du ministère. когда мы Quand nous, являемся ходячей проповедью. nous sommes des prédications marchandes. И характером, Et le caractère и силой Бога. et la puissance de Dieu. Поэтому Иисус, зная об этом, Voilà pourquoi Jésus connaissant что cela. мне говорили, но там Иисус говорит, все, что делаю я, и вы будете делать. Voilà pourquoi connaissant tout cela, Jésus dit, tout ce que j'accomplis et vous également vous allez То l'accomplir. есть, по идее, согласно Библии, Et c'est-à-dire que par rapport à la Bible,
Isus isila luje, Jésus a guéri les malades. mui doji isila luje. Nous devons guérir les malades. Amen. Amen. Isus asobajdal, Jésus a libéré. mui dojini asobajdat. Nous devons également délivrer les gens. Isus pamagal, Jésus aidait. mui dojini pamagat. Nous devons aider. Isus lubil, Jésus a aimé. mui dojini lubit. Nous devons aimer. A Isus ablichal, Jésus a mis les gens à leur place. niet, mui dojini lubit. Non, nous devons aimer. Vi permette chomre Vous chidiot. comprenez de quoi on parle? Eta polu evangele. C'est la moitié de l'évangile. Pachumi dojik dozet toka dobre. Isus ablichal. Pourquoi nous devons prendre seulement ce qui est bon? On a val Jésus vis famille iminami. appelait les choses à son nom. No ne selu shtobi etki luje kakta na baro, shtobi pakadat im eta jest. Menya eti pajalusta. Ce n'est pas dans l'objectif de faire fuir les gens, c'est pour leur montrer que cela existe, vous devez le Женщина, changer. видите, обвинитель. Я знаю, в чем тебя обвинена. Я знаю об этом. Тебя привели сюда. Ты взята, я уже помню всю историю. Я знаю. Поэтому я даже тебе не спрашиваю, почему тебя привели. Я вижу. Но La- иди впредь, не делай это. La femme, qui sont les gens qui sont en train de parler contre toi? Je sais pourquoi tu as amené devant moi. Je connais tout. Mais va, ne fais plus cela. Особенно бы, если она пошла и начала то же самое делать. Et surtout si elle était partie, elle continuait à faire les mêmes choses. Допустим, Иисус был бы рад этому. Jésus, est-ce que vous pensez qu'il serait content de cela? Вы понимаете, о чем речь идет? Comprenez de quoi on parle? Поэтому мы должны понимать, как Евангелие, здравое учение должен быть. Voilà pourquoi nous devons comprendre l'évangile correctement. Мы должны прославлять Бога. Nous devons glorifier Dieu. Показывать характер Бога. Nous devons montrer le И caractère de Dieu любовь Бога. et l'amour de Dieu. Но если что неправильно, Et s'il y a quelque chose qui n'est pas fait comme il se ты doit, должен говорить, но с любовью. tu dois parler, je répète, avec amour. Amen. Amen. Я не говорю там оскорблять, не говорю. Non, je ne dis pas de Даже parler указать с contre. Même любовью. montrer, c'est toujours avec amour. Единственная вещь, которую Иисус, Он гневался, только Он не согрешил в своем гневе. Это то, что никогда мы... То есть нам не позволит. Я тоже гневаюсь, Иисус гневался, это нет. Потому что когда мы гневаемся, у нас со зло, там зло есть, злоба есть. Иисус, когда Он гневается, у него был святой гнев, а у нас его нет. Забудьте об этом. Jésus, quand il s'énervait, il ne péchait pas dans son énervement parce que son énervement Скажем, я était тоже saint. святой гнев дома, там гневаюсь, это святой гнев. Такого нет. Tu vas dire Забудьте об que этом. moi à la Иисус maison гневался. aussi, quand je m'énerve, c'est un énervement sain. Non, ça n'existe Не pas надо. cela. У нас, потому что наш гнев, он уже пропитан своей плотью, своего я, именно, как я сказал, именно вот это уже неправильно. Parce que notre énervement est déjà rempli de mon égoïsme, de ma manière de voir les choses. C'est pas cela. Стихи, которые нам нужны очень хорошо. Parce que je connais, nous les chrétiens, on prend les versets qui sont bons pour nous.